Любови всем вам. Любови всем вам. Замечательно. С днем рождения, Херсон, с юбилеем. Спасибо, девчонки. Это аплодисменты звучат всем вам. Ну что ж, а мы продолжаем дальше. На сцене трио гитаристов. Составьте. Непревзойденному трио гитаристов. Еще бурные овации, друзья! Бурные-бурные аплодисменты, чтобы наконец-то закончился этот дождь, наконец-то вышло солнце, порадовало нас в этот замечательный день, в этот замечательный праздник, замечательный юбилей нашего замечательного города Херсона. Ну что ж, а мы готовы продолжать дальше. И на сцене лауреат всеукраинских конкурсов вокалистов Сергей Каталкин. Встречайте аплодисментами с композицией «Чернобрывцы». Загуляю.
Thank you.
идет дождь. Да, засняли как казацкие игры, да. Ну, несмотря на это, очень интересный материал получается. Кстати, без политики, люди, без политики. Да, смотрите на это как на шоу, ну, не надо путать сюда политику. Что люди старались, готовились, старались. Виктория, ты тут видел одного казака, он там стоял, да, возле пушки. Ты пузатый видел? Ну. Ой, просто усатый такой, типа. Знаешь, про политику тут. Тут так скрываюсь, как среда на пятницу. Ну, надо задолбало уже людей это все. Они вышли, артисты, костюмированные выставки, все. Праздник, день города, все. А тут политики киски. Честная КДС политика. Испокон вековый, и даже в СССР всегда вот это украинские традиции видели. И показывали это. Всегда такое было. И такие фильмы, как «Вечера на хуторе близ Диканьки», это подтверждение того, доказательство. Сенька, там. Он уже тоже устал. Сенечка наш по полгорода уже прошел. Вместе с нами. Наушники в уши, я нажал на плей, сделал громче трек и пошел быстрее по асфальту или побегу по грунту, если упаду, есть кому дать руку. Это наш город, наш 552, он весь родной. На улицах, дворах, от набережной даже до вокзала я всегда вспоминаю, когда вдруг уезжаю. Сколько тут уже всего было, есть и будет. Граждане все почти отличные люди, у каждого и свои проблемы. Кто куда спешит, кто-то на работу, а кто домой бежит. Суворово сверкает, а там народ гуляет, суетит, кричит, напитки попивая. Кто с девочкой на пару, за руки вместе крепко, а кто толпой с друзьями, бегут навстречу ветру. Но мы тут на местности, от лавочки до лавочки, ходим зад вперед, адидас и тапочки. Любим Херсон, но каждый по-своему, и будем любить долго, даю слово я. Шортики, кроссовочки, в три полосочки, маечки, борцовочки, на окнах тонировочка. Семь человек внутри, впереди пост ГАИ, Черное море, конец нашей области. Да, богатый регион, есть на юге страны, там где речка, море, и конечно мы. Солнце и термометры рвутся от жары, спасибо Кате и Потемке. Но от всей души у нас тут девочки, в коротких сарафанчиках, одеты поскромней. Ну кручики, являночи, купальники, золотой загар и юбки мини. Они на пляже обычно. А мы в заплывях, да, у нас соседи самые добрые на свете, совсем не жадные, всегда с улыбкой встретят. Топить умеют в подъезде, всегда закрыты двери, даже если умираешь и ждешь врача скорее. Но мы тут на местности, от лавочки до лавочки, ходим зад-вперед, адидас и тапочки, и любим Херсон, но каждый по-своему, и будем любить долго, даю слово я. Я вообще не хотел жаловаться вовсе. Сколько тут проблем, люди просят и просят. Власти не молчат, много делают даже за последний год. 10 многоэтажек, куча магазинов, нужных или нет. Никто не спросит у народа, сколько у вас бед. Лучше мы построим 3 новые площадки, но хочется ездить по дорогам гладким. За наши ровные дороги, спасибо Вове. Не зря глава города, уже 3-й срок что ли. Все заводы в полную мощь заработали, отопление включают на Новый год, вот здорово. Люблю Херсон, не верьте плохим отзывам. А чё жаловаться, все нормально, серьезно, жить можно хорошо. И детям, и взрослым, старикам тяжеловато, помощи нет просто. Но мы тут на местности, от лавочки до лавочки, ходим зад-вперед, адидас и тапочки, и любим Херсон, но каждый по-своему, и будем любить долго, даю слово я.